Газовоз. Огромное судно со странными полусферическими баками. Внутри этих гигантских танков плещется прозрачная жидкость температурой минус 162 градуса. Это не топливо для инопланетных двигателей и не секретное вещество из лаборатории. Это обычный природный газ. Тот самый, что горит в наших плитах и греет дома зимой. Но вот в чем загадка. Газ по своей природе невозможно просто взять и налить в трюм, как нефть или зерно. Он занимает колоссальный объем и упрямо не желает превращаться в жидкость. Полвека инженеры считали эту задачу почти неразрешимой. А потом придумали способ сжать газ в 600 раз и запереть целое газовое месторождение в одном корабле. Как удержать эту ледяную жидкость в океане неделями? Почему такой танкер постоянно испаряется и плывет, буквально выдыхая собственный груз? И правда ли, что этот плавучий холод намного безопаснее, чем кажется? Оставайтесь до конца, и вы больше никогда не посмотрите на слово «газ» по-прежнему. Чтобы понять весь размах инженерной задачи, начнем с простого вопроса. Почему нельзя просто налить газ в танкер, как это делают с нефтью? Ответ кроется в самой природе газа. Он невероятно пустой по сравнению с жидкостью. Одна и та же емкость, заполненная газом, несет в сотни раз меньше энергии, чем та же емкость с нефтью. Представьте себе трюм, битком набитый обычным природным газом при нормальном давлении. Топлива в нем хватит на смешные несколько часов работы. Такой рейс через океан не окупил бы даже собственное отопление. Газ занимает колоссальный объем, а вести пустоту через полмира — чистое разорение. Первое, что приходит в голову — сжать газ давлением. Именно так работает сжатый газ в баллонах. Но и здесь ловушка. Чтобы упаковать достаточно энергии, газ приходится держать под давлением в 1000 атмосфер. А это уже толстостенные стальные баллоны, тяжелые и опасные. Такой способ сжимает газ примерно в 200 раз, но конструкция выходит слишком громоздкой и рискованной для океанских перевозок. Есть и второй путь — трубопровод. Он отлично работает там, где можно физически протянуть трубу от месторождения к потребителю. Но труба бессильна перед океаном. Дотянуть ее до другого континента или до островов посреди моря невозможно. Ни технически, ни по деньгам. И вот тут инженеры уперлись в стену. Сжатие давлением слишком опасно. Труба не дотягивается через воду. А газ упрямо остается газом. Оставался лишь один, самый дерзкий выход — заставить газ вообще перестать быть газом, превратить его в жидкость. И для этого пришлось спуститься к температурам, которых на Земле в природе почти не встретишь. Итак, инженерам предстояло превратить газ в жидкость. И тут природа метана подкидывает коварную ловушку. Многие газы можно сжижить простым давлением. Так делают, например, с пропаном в баллончиках для зажигалок. Но метан, из которого в основном и состоит природный газ, этому фокусу не поддается. Все дело в так называемой критической температуре. Для метана это минус 82,6 градуса. Выше этой отметки метан можно давить хоть 1000 атмосфер. Он упрямо останется газом, и жидкостью не станет. Это значит, что одним лишь давлением задачу не решить в принципе. Нужен именно холод, и очень серьезный. И вот здесь появляется та самая магическая цифра — минус 162 градуса Цельсия. Именно при такой температуре метан наконец сдается и переходит в жидкое состояние. А вместе с этим происходит настоящее чудо инженерии. Газ сжимается примерно в 600 раз. Весь объем с большого стадиона умещается в один школьный автобус. Чтобы уловить масштаб, представьте 600 одинаковых канистр газа. После охлаждения вся эта энергия помещается в одну единственную канистру жидкости. Плотность растет колоссально, и то, что было безнадежно пустым, становится компактным и пригодным для перевозки через океан. Но добраться до таких температур непросто. Газ охлаждают постепенно, ступенями.
прогоняя через каскад холодильных контуров с разными хладагентами. Каждая ступень отбирает все больше тепла, пока газ не превратится в прозрачную жидкость. А перед этим из него тщательно убирают воду и углекислоту. Иначе на морозе они замерзнут и попросту забьют оборудование ледяными пробками. Так рождается сжиженный природный газ. Но получить эту ледяную жидкость — только половина дела. Впереди стоял вопрос еще сложнее — как удержать ее холодной в открытом океане неделями. И первым, кто рискнул это проверить, стал переделанный корабль времен войны. Идея была ясна — сжижай газ и вези по морю. Но одно дело теория на бумаге, и совсем другое — рискнуть отправить ледяной груз через целый океан. В конце 1950-х никто не знал наверняка, выдержит ли корабль такое испытание. Толком не было опыта, как поведет себя изоляция в шторм, не треснет ли металл от лютого холода. И тогда нашлись смельчаки, готовые проверить это на практике. Для эксперимента взяли не новенькое судно, а старый грузовой корабль, построенный еще в 1945 году, во времена Второй мировой. Его переоборудовали, установив в трюме 5 специальных теплоизолированных танков. Их обкладывали бальзовым деревом и стекловолокном. По тем временам это была передовая изоляция. Инженеры не зря так старались. При минус 162 градусах обычная сталь становится хрупкой и может треснуть, как стекло. Судну дали гордое имя «Methane Pioneer», что означает «метановый первопроходец». В конце января 1959 года этот корабль отчалил от берегов Луизианы из порта Лейк-Чарльз. В трюме плескалось около 5000 кубометров сжиженного газа при температуре минус 162 градуса. Газеты той поры писали об этом рейсе с явной тревогой, называя груз опасным, а саму затею — рискованной попыткой пересечь Атлантику. За проектом стояли американская компания и британская газовая организация, вложившие в затею серьезные по тем временам деньги. Путь через Атлантику занял 27 дней. И вот 20 февраля Methane Pioneer благополучно пришвартовался у берегов Британии на острове Канви, близ устья Темзы. Ледяной груз доставили в целости. Впервые в истории человечества сжиженный газ пересек океан. А доставленное топливо затем разошлось по домам и предприятиям Лондона. Один рейс, конечно, могли счесть везением, поэтому корабль отправляли в плавание снова и снова, пока не набралось несколько успешных рейсов подряд. Сомнений не осталось. Газ можно возить по морю, и это надежно. Успех эксперимента убедил заказчиков, и вскоре последовал заказ на постройку 2 новых, уже больших кораблей. Так, скромный переделанный ветеран войны открыл дорогу целой индустрии. Но чтобы редкий эксперимент превратился в рутину, корабли нужно было спроектировать заново, с этими странными шарами на палубе, которые сегодня ни с чем не спутаешь. Если вы хоть раз видели фотографию газовоза, то наверняка заметили странную деталь. У части этих кораблей из палубы торчат гигантские шары, будто кто-то наполовину вкопал в судно исполинские мечи. Это не причуда дизайнера, а точный инженерный расчет. И у такой формы есть очень веская причина. Существует 2 главных способа устроить танки для сжиженного газа. Первый — те самые сферы, их называют системой типа МОС по имени норвежской компании-разработчика. Каждый шар — это самостоятельная прочная конструкция из алюминия, наполовину утопленная в корпус. Форма шара выбрана не случайно. Сфера равномерно распределяет нагрузку по всей поверхности и отлично держит давление. К тому же ей не страшно плескание жидкости внутри во время шторма. Второй способ — мембранные танки. Здесь все спрятано внутри корпуса, а сам резервуар образует тонкая металлическая оболочка, уложенная на слои изоляции прямо по обводам судна. Снаружи такой газовоз выглядит обычным, с ровной плоской палубой, никаких шаров. Зато полезное пространство трюма используется почти без остатка, и груза помещается больше. Но что общего у обоих типов?
Оба они, по сути, работают как гигантский термос. Стенки танка — это многослойный пирог из изоляции. Пенопласт, специальные панели, стекловолокно. Задача одна — не пустить тепло снаружи внутрь и удержать ледяную жидкость холодной все долгие недели плавания. Внутренние стенки при этом делают из особых сплавов, которые не боятся лютого мороза и не становятся хрупкими. И все же есть один суровый закон природы, который не в силах отменить даже самый совершенный термос на свете. Как бы хороша ни была изоляция, полностью остановить проникновение тепла невозможно. А это значит, что внутри танка неизбежно начинается процесс, который поначалу казался инженерам настоящей головной болью. Крохотные порции тепла все равно просачиваются снаружи внутрь танков. И этого хватает, чтобы часть ледяного груза потихоньку закипала и превращалась обратно в газ. У этого явления есть свое название — boil-off gas, то есть отпарной газ. Звучит безобидно, но проблема серьезная. Испаряясь, газ поднимает давление внутри танка, а этого допускать нельзя. Значит, лишний пар нужно постоянно куда-то отводить, иначе давление начнет расти. Каждые сутки так выкипает совсем немного, обычно от 0,1 до 0,15% груза. И вот здесь инженеры сделали гениальный ход. Превратили досадную утечку в источник энергии. Отпарной газ не выбрасывают впустую, его направляют прямо в двигатели корабля. Получается почти невероятная картина. Судно плывет через океан, буквально сжигая то, что само же испаряется из трюма. Корабль движется вперед, тихо выдыхая собственный груз. Раньше этот газ сжигали в котлах паровых турбин. Просто и надежно, хотя и не слишком экономично. Позже появились более совершенные двигатели, способные работать сразу на нескольких видах топлива. Они берут отпарной газ гораздо эффективнее, выжимая из каждой его порции максимум пользы. Но самые современные газовозы пошли еще дальше. На них ставят установки повторного сжижения. Испарившийся газ ловят, снова охлаждают и возвращают в танк жидким. Потери груза при этом падают в разы. Инженеры, по сути, замкнули круг, почти полностью остановив утечку драгоценной энергии. И все же у многих в голове живет тревожный вопрос. Если внутри корабля постоянно что-то кипит и испаряется, а рядом еще и работают двигатели, насколько вообще безопасно ввозить такой груз по морю? С этим мифом стоит разобраться отдельно. Раз уж мы заговорили о кипящем грузе и работающих рядом двигателях, пора развеять самый живучий миф. Газовозы часто называют плавучими бомбами. Звучит пугающе, но реальность устроена совсем иначе. И это, пожалуй, самое интересное во всей теме. Начнем с главного. Сжиженный газ в жидком виде вообще не горит и не может взорваться прямо в танке. Причина проста. Внутри резервуара практически нет кислорода, а без кислорода горение невозможно в принципе. К тому же газ хранится при очень низком давлении, а не под сжатием. Так что сам по себе полный танк — это не бомба с часовым механизмом. Гореть способен только пар, и то лишь при особом условии. Метановый пар воспламеняется только тогда, когда его доля в воздухе попадает в узкий коридор, примерно от 5 до 15%. Если пара меньше, гореть нечему. Если больше, не хватает кислорода. Плюс нужен еще и источник огня. Совпасть все это должно очень точно. А что будет, если газ все же прольется? На открытом воздухе он быстро испаряется. Сперва холодное облако тяжелее воздуха, но нагреваясь, метан становится легче воздуха и попросту улетучивается вверх, рассеиваясь. Именно поэтому конструкция кораблей и терминалов старательно убирает любые источники искры там, где возможна утечка. Добавьте к этому двойной корпус с балластной водой между стенками, автоматические системы контроля и строгие международные правила. За многие десятилетия флот газовозов совершил свыше 100 тысяч рейсов без серьезной потери груза в море. По сути, перед нами один из самых зарегулированных и тщательно продуманных грузов на планете. И вот наш ледяной груз благополучно доплыл до порта.
Но чтобы газ снова зажег в сверхплитах, его нужно вернуть из жидкого состояния обратно в газообразное. Значит, на финише пути сжиженный газ нужно проделать обратный путь, вернуть ему газообразную форму. Этот процесс называют регазификацией. По сути, инженерам нужно сделать ровно противоположное тому, что творили на заводе сжижения. Там газ отчаянно охлаждали, здесь его, наоборот, бережно согревают. Жидкость под давлением прогоняют через теплообменники, где она забирает тепло и снова закипает, превращаясь в газ. Что интересно, львиную долю нужного тепла дает обычная морская вода. Ее просто прокачивают вокруг труб с ледяным грузом. Иногда воду использовать нельзя, например, в холодном климате. Тогда в дело идет промежуточный теплоноситель — смесь воды с гликолем, которую подогревают отдельно. Итог один и тот же. На выходе получается обычный природный газ под давлением трубопровода. Дальше он уходит в общую газовую сеть, к домам, заводам и электростанциям. Но у классического берегового терминала есть большой минус. Строить его долго и дорого. Порой уходят годы. И тут инженеры придумали изящное решение — плавучие установки, которые называют FSRU. Это целый завод, упакованный прямо в корпус судна. Он и хранит сжиженный газ, и тут же превращает его обратно в газ. Прелесть в том, что такой корабль-терминал можно пригнать к берегу и запустить примерно за год, а не за долгие годы стройки. По сути, сам корабль и становится терминалом. Для страны, которой газ нужен срочно, это спасение. Быстро, гибко и без огромной береговой стройки. И вот здесь возникает закономерный вопрос. Если один корабль везет столько энергии, то насколько же огромными стали эти суда и вся система в целом? Пришло время поговорить о настоящих гигантах. Помните тот скромный переделанный корабль 1959 года, что вез через океан всего 5000 кубометров груза? А теперь взгляните, во что превратились его потомки. Самые большие газовозы на планете сегодня — это суда класса Q-Max, и масштаб их просто не укладывается в голове. Такой корабль тянется в длину примерно на 345 метров. Это длиннее 3 футбольных полей, поставленных в ряд. От киля до верхушки он высится как 20-этажный дом. В его танке помещается около 266 тысяч кубометров сжиженного газа. Головное судно этой серии по имени Моза спустили на воду еще в конце 2000-х, и с тех пор гиганты трудятся на океанских маршрутах. Чтобы почувствовать масштаб, один такой рейс везет столько энергии, что ее хватило бы обеспечить газом около 70 тысяч домов на целый год. И все это в одном единственном корабле, за один заход. Именно поэтому такие суда стали эталоном эффективности. Чем больше груза за рейс, тем дешевле обходится каждый его кубометр. Но дело не только в размерах. Флот газовозов, а это уже сотни судов, буквально связал континенты невидимой сетью. Странам, которым не дотянуть трубу, он открыл доступ к энергии по морю. Крупнейшими поставщиками сжиженного газа стали Соединенные Штаты Америки, Катар и Австралия. А корабли повезли их груз к берегам Азии и Европы. Так сжиженный газ превратился в инструмент энергетической безопасности. Государство, у которого есть порт и терминал, больше не заперто в зависимости от одной единственной трубы. Оно может получать топливо с другого конца света. За скучным словом «газовоз» скрывается тихая, невидимая глазу система, от которой напрямую зависит свет и тепло в миллионах домов. Вот и подошло к концу наше путешествие вслед за ледяным грузом. Мы начали с парадокса. Корабли везут через океан жидкость холоднее лунной поверхности в тени. А теперь вы знаете, что за этим стоит одна из самых дерзких инженерных историй прошлого века. Задумайтесь, какой путь проделала эта идея? То, что в 1959 году казалось рискованной авантюрой на переделанном корабле военных лет, сегодня работает тихо и буднично, круглосуточно по всем океанам планеты.
Человек научился делать почти невозможное. По сути, замораживать энергию, сжимать ее в 600 раз и возить через полмира, чтобы согреть дома на другом континенте. За скучной строчкой в новостях про поставки газа скрывается целая цепочка чудес. Точная физика на грани минус 162 градусов. Корабли-термосы с шарами на палубе. Двигатели, что питаются испарениями собственного груза. И плавучие заводы, возвращающие жидкости ее изначальную газообразную форму. Пожалуй, в этом и есть главная красота инженерии. Самые впечатляющие ее достижения часто прячутся у нас на виду, настолько привычные, что мы перестаем их замечать. Мы просто поворачиваем ручку плиты, и вспыхивает огонек. А ведь за этим огоньком целый океан, ледяной груз и десятилетия человеческой смекалки. Если это видео заставило вас взглянуть на привычные вещи по-новому, поставьте лайк, подпишитесь на канал «Координаты неизвестного» и поделитесь этим видео с вашими друзьями и родными. Впереди у нас еще много историй о том, как устроен наш мир на самом деле. А как вы думаете, какая еще повседневная технология скрывает подобное инженерное чудо? Напишите в комментариях, обсудим вместе. До встречи в следующем выпуске.